Песнь первая. Поэма Руслана и Людмила из собрания сочинений в 10 томах, том 3. Эта звукозапись сделана для сайта LibriVox. Все звукозаписи LibriVox являются общественным достоянием. Для более подробной информации или регистрации в качестве волонтера, пожалуйста, посетите веб-сайт LibriVox.org. Звукозапись сделана Foreign Girl. Поэма Руслана и Людмила. Поэма Александра Сергеевича Пушкина из собрания сочинений в 10 томах, том 3, песнь 1. Посвящение. Для вас, души моей царицы, красавицы, для вас одних, времен минувших небылицы, в часы досугов золотых, под шепот старины болтливой, рукою верной я писал. Примите ж вы мой труд игривый, ничьих не требуя похвал, счастлив уж я надеждой сладкой, что дева с трепетом любви посмотрит, может быть, украдкой на песни грешные мои. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том, и днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песнь заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит, там на неведомых дорожках следы невиданных зверей, избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей, там лес и дол видений полный, там о заре прихлынут волны на брег песчаный и пустой, и 30 витязей прекрасных чередой из вод выходят ясных, и с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя, там в облаках перед народом, через леса, через моря, колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабой Егой идет, бредет сама собой, там царь Кощей над златом чахнет, там русский дух, там Русью пахнет. И там я был, и мед я пил, им у моря видел дуб зеленый, под ним сидел и кот ученый, своим мне сказки говорил. Одну я помню, сказку эту, поведаю теперь я свету. Песнь первая. Дела давно минувших дней, предание старины глубокой. В толпе могучих сыновей, с друзьями в гриднице высокой, Владимир солнце пировал. Меньшую дочь он выдавал за князя храброго Руслана, и мед из тяжкого стакана за их здоровье выпивал. Не скоро ели предки наши, не скоро двигались кругом ковши, серебряные чаши с кипящим пивом и вином. Они веселье в сердце лили, шипела пена по краям, их важно чашники носили и низко кланялись гостям. Слились речи в шум невнятный, жужжит гостей веселый круг, но вдруг раздался глас приятный, и звонких гусли беглый звук. Все смолкли, слушают баяна, и славит сладостный певец Людмилу прелесть и Руслана, и лелем свитый им венец. Но страстью пылкой утомленный, не ест, не пьет Руслан влюбленный, на друга милого глядит, вздыхает, сердится, горит, и, щипля ус от нетерпения, считает каждое мгновение. В уныние с пасмурным челом, за шумным свадебным столом сидят три витязя молодые, безмолвные, за кошком пустым, забыты кубки круговые и брашно неприятные им. Не слышит вещего баяна, потупили смущенный взгляд, то три соперника Руслана в душе несчастные таят любви и ненависти яд. Один — Рогдай, воитель смелый, мечом раздвинувший пределы богатых киевских полей. Другой — Фарлав, крикун надменный, в пирах никем не побежденный, но воин скромный среди мечей. Последний — полный страстной думы, молодой хазарский хан Ратмир. Все трое бледные и угрюмы, и пир веселый им не в пир. Вот кончен он, встают рядами, смешались шумными толпами, и все глядят на молодых. Невеста очи опустила, как будто сердцем приуныла, и светил радостный жених. Но тень объемлет всю природу, уж близко к полночи глухой. Бояре, задремав от меду, с поклоном убрались домой. Жених в восторге, в упоенье, ласкает он в воображении стыдливой девой красоту. Но с тайным грустным умилением великий князь благословением дарует юную чету. И вот невесту молодую ведут на брачную постель. Огни погасли, и ночную лампаду зажигает лель. Свершились милые надежды, любви готовятся дары, падут ревнивые одежды на цареградские ковры.
Вы слышите влюбленный шепот и поцелуев сладкий звук, и прерывающийся ропот последней робости? Супруг восторги чувствует заранее, и вот они настали. Вдруг гром грянул, свет блеснул в тумане, лампада гаснет, дым бежит, кругом все смерклось, все дрожит, и замерла душа в Руслане, все смолкло. В грозной тишине раздался дважды голос странный, и кто-то в дымной глубине взвился чернее мглы туманной. И снова терем пуст и тих. Встает испуганный жених, с лица катится пот остылый. Трепеща хладной рукой он вопрошает мрак немой. О горе! Нет подруги милой! Хватает воздух он пустой, Людмилы нет во тьме густой, похищена безвестной силой. Ах, если мученик любви страдает страстью безнадежно, хоть грустно жить, друзья мои, однако жить еще возможно, но после долгих-долгих лет обнять влюбленную подругу, желаний, слез, тоски предмет, и вдруг минутную супругу навек утратить, о, друзья, конечно, лучше б умер я. Однако жив Руслан несчастный. Но что сказал великий князь? Сраженный вдруг молвой ужасной, на зятя гневом распалясь, его и двор он созывает. «Где, где Людмила?» — вопрошает с ужасным пламенным челом. Руслан не слышит. «Дети, други, я помню прежние заслуги. О, сжальтесь вы над стариком! Скажите, кто из вас согласен скакать за дочерью моей? Чей подвиг будет не напрасен? Тому терзайся, плачь, злодей! Не мог сберечь жены своей!» Тому я дам ее в супруги с полцарством прадедов моих. Кто ж вызовется, дети, други? «Я!» — молвил горестный жених. «Я! Я!» — воскликнули с Рогдаем, Фарлав и радостный Ратмир. «Сейчас коней своих седлаем, мы рады весь изъездить мир. Отец наш, не продлим разлуки, не бойся, едем за княжной!» И с благодарностью немой в слезах к ним простирает руки старик, измученный тоской. Все четверо выходят вместе. Руслан унынием, как убит. Мысль о потерянной невесте его терзает и мертвит. Садятся на коней ретивых. Вдоль берегов Днепра счастливых летят в клубящейся пыли. Уже скрываются вдали. Уж всадников не видно боли. Но долго все еще глядит великий князь в пустое поле. И думой им во след летит. Руслан томился молчаливо. И смысл, и память потеряв, через плечо глядя спесиво, и, важно подбочась, Фарлав, надувшись, ехал за Русланом. Он говорит: «На силу я на волю вырвался, друзья. Ну, скоро ли встречусь с великаном? Уж что-то крови будет течь, уж что-то жертв любви ревнивой. Повеселись, мой верный меч, повеселись, мой конь ретивый!» Хазарский хан, в уме своем, уже Людмилу обнимая, едва не пляшет над седлом. В нем кровь играет молодая, огня надежды полон взор, то скачет он во весь опор, то дразнит бегуна лихого, кружит, подъемлет на дыбы или дерзко мчит на холмы снова. Рогдай угрюм, молчит ни слова, страшась неведомой судьбы и мучась ревностью напрасной, всех больше беспокоен он, и часто взор его ужасный на князя мрачно устремлен. Соперники одной дорогой все вместе едут целый день. Днепра стал темен, брег отлогий, с востока льется ночи тень. Туманы над Днепром глубоким, пора коням их отдохнуть. Вот под горой путем широким, широкий пересекся путь. «Разъедемся, пора», — сказали, — «безвестны веримся судьбе». И каждый конь ничью стали, по воле путь избрал себе. «Что делаешь, Руслан несчастный, один в пустынной тишине?» Людмилу, свадьбы день ужасный, все мнится видел ты во сне. На брови медный шлем надвинув, из мощных рук узду покинув, ты шагом едешь меж полей, и медленно в душе твоей надежда гибнет, гаснет вера. Но вдруг пред Витязем пещера, в пещере свет, он прямо к ней идет под дремлющие своды, ровесники самой природы. Вошел с унынием, что же зрит, в пещере старец. Ясный вид, спокойный взор, борода седая, лампада перед ним горит, за древней книгой он сидит, ее внимательно читая. «Добро пожаловать, мой сын!» — сказал с улыбкой он Руслану. «Уж 20 лет я здесь один, во мраке старой жизни вяну, но, наконец, дождался дня, давно предвиденного мною. Мы вместе сведены судьбою. Садись и выслушай меня. Руслан, лишился ты Людмилы, твой твердый дух теряет силы, но зла промчится быстрый миг.
На время рок тебя постиг. С надеждой, верою веселой, иди на все, не унывай. Вперед, мечом и грудью смелой свой путь на полночь пробивай. Узнай, Руслан, твой оскорбитель — волшебник страшный Черномор, красавец давний похититель, полночных обладатель гор. Еще ничей в его обитель не проникал до ныне взор, но ты, злых козней истребитель, в нее ты вступишь, и злодей погибнет от руки твоей. Тебе сказать не должен боли, судьба твоих грядущих дней, мой сын, в твоей отныне воле. Наш Витязь старцу пал к ногам, и в радости лобзает руку, светлеет мир его очам, и сердце позабыло муку. Вновь ожил он, и вдруг опять на вспыхнувшем лице кручина. «Ясна тоски твоей причина, но грусть нетрудно разогнать», — сказал старик. «Тебе ужасная любовь седого колдуна. Спокойся, знай, она напрасна, и юной деве не страшна. Он звезды сводит с небосклона, он свистнет, задрожит луна, но против времени закона его наука не сильна. Ревнивый, трепетный хранитель замков безжалостных дверей, он только немощный мучитель прелестной пленницы своей. Вокруг нее он молча бродит, клянет жестокий жребий свой. Но, добрый Витязь, день проходит, а нужен для тебя покой?» Руслан на мягкий мох ложится пред умирающим огнем. Он ищет позабыться сном, вздыхает, медленно вертится. «Напрасно! Витязь, наконец, не спится что-то, мой отец! Что делать? Болен я душою, и сон не в сон, как тошно жить! Позволь мне сердце освежить твоей беседою святою. Прости мне дерзостный вопрос. Откройся, кто ты, благодатный, судьбы наперстник непонятный? В пустыню кто тебя занес?» Вздохнув с улыбкою печальной, старик в ответ: «Любезный сын, уж я забыл отчизны дальний угрюмый край. Природный Фин в долинах нам одним известных, гоняя стадо сел окрестных, в беспечной юности я знал одни дремучие дубравы, ручьи, пещеры наших скал, да дикой бедности забавы. Но жить в отрадной тишине дано недолго было мне. Тогда близ нашего селения, как милый цвет уединения, жила Наина. Меж подруг она гремела красотою. Однажды утренней порою свои стада на темный луг я гнал, волынку надувая. Передо мной шумел поток. Одна, красавица молодая, на берегу плела венок. Меня влекла моя судьба. Ах, Витязь, то была Наина! Я к ней, и пламень роковой за дерзкий взор мне был наградой, и я любовь узнал душой с ее небесной отрадой, с ее мучительной тоской. Умчалась года половина. Я с трепетом открылся ей, сказал: «Люблю тебя, Наина!» Но робкой горести моей Наина с гордостью внимала, лишь прелести своей любя и равнодушно отвечала: «Пастух, я не люблю тебя!» И все мне дико, мрачно стало. Родная куща, тень дубров, веселые игры пастухов, ничто тоски не утешало. В уныние сердце сохло, вяло, и, наконец, задумал я оставить финские поля. Морей неверные пучины с дружиной братской переплыть и бранной славой заслужить внимание гордой Наины. Я вызвал смелых рыбаков искать опасности и злата. Впервые тихий край отцов услышал бранный звук булата и шум немирных челноков. Я вдаль уплыл, надежды полной, с толпой бесстрашных земляков. Мы 10 лет снега и волны багрили кровью врагов. Молва неслась, цари чужбины страшились дерзости моей. Их горделивые дружины бежали северных мечей. Мы весело, мы грозно бились, делили дани и дары, и с побежденными садились за дружелюбные пиры. Но сердце, полное Наиной, под шумом битвы и пиров, томилось тайною кручиной, искало финских берегов. «Пора домой», — сказал я друге. «Повесим праздные кольчуги под сенью хижины родной», — сказал, и весла зашумели. И страх, оставя за собой, в залив отчизны дорогой, мы с гордой радостью влетели. Сбылись давнишние мечты, сбылись пылкие желания, минута сладкого свидания, и для меня блеснула ты. К ногам красавицы надменной принес я меч окровавленный, кораллы, злато и жемчуг, пред нею страстью упоенный, безмолвным роем окруженный ее завистливых подруг, стоял я пленником послушным, но дева скрылась от меня, примолвя с видом равнодушным: «Герой, я не люблю тебя!» К
К чему рассказывать, мой сын, чего пересказать, нет силы. Ах, и теперь один, один душой уснув, в дверях могилы я помню горесть, и порой, как о минувшем мысль родится, по бороде моей седой слеза тяжелая катится. Но слушай, в родине моей, между пустынных рыбарей, наука дивная таится. Под кровом вечной тишины, среди лесов, в глуши далекой, живут седые колдуны. К предметам мудрости высокой все мысли их устремлены. Все слышит голос их ужасный, что было и что будет вновь, и грозной воле их подвластны, и гроб, и самая любовь. И я, любви искатель жадный, решился в грусти безотрадной наину чарами привлечь, и в гордом сердце девы хладной любовь волшебствами зажечь. Спешил в объятия свободы, в уединенный мрак лесов, и там, в ученье колдунов, провел невидимые годы. Настал давно желанный миг, и тайну страшную природы я светлой мыслью постиг. Узнал я силу заклинанием, венец любви, венец желанием. Теперь, Наина, ты моя, победа наша, думал я. Но в самом деле победитель был Рок, упорный мой гонитель. В мечтах надежды молодой, в восторге пылкого желания, творю поспешно заклинание, зову духов, и в тьме лесной стрела промчалась громовая. Волшебный вихрь поднял вой, земля вздрогнула под ногой, и вдруг сидит передо мной старушка дряхлая, седая, глазами впалыми сверкая, с горбом, с трясучей головой, печальной ветхости картина. Ах, Витязь, то была Наина! Я ужаснулся и молчал. Глазами страшный призрак мерил, в сомнении все еще не верил, и вдруг заплакал, закричал. Возможно ли? Ах, Наина, ты ли? Наина, где твоя краса? Скажи, уже ли небеса тебя так страшно изменили? Скажи, давно ли, оставя свет, расстался я с душой и с милой? Давно ли? Ровно 40 лет, — был девы роковой ответ. Сегодня 70 мне било. Что делать, — мне пищит она, — толпой годы пролетели. Прошла моя, твоя весна, мы оба постареть успели. Но, друг, послушай, не беда неверной младости утрата. Конечно, я теперь седа, немножко, может быть, горбата, не то, что в старину была, не так жива, не так мила, зато, — прибавила болтунья, — открою тайну, я колдунья. И было в самом деле так. Немой, недвижный перед нею, я совершенный был дурак со всей премудростью моей. Но вот ужасно, колдовство вполне свершилось по несчастью. Мое седое божество ко мне пылало новой страстью. Скривив улыбкой страшный рот, могильным голосом рот бормочет мне любви признание. «Вообрази мое страдание!» Я трепетал, потупя взор. Она сквозь кашель продолжала тяжелый страстный разговор. Так, сердце я теперь узнала, я вижу, верный друг, оно для нежной страсти рождено. Проснулись чувства, я сгораю, томлюсь желаниями любви, приди в объятия мои, о, милый, милый, умираю. И между тем она, Руслан, мигала томными глазами, и между тем за мой кафтан держалась тощими руками, и между тем я обмирал от ужаса зажмурен очи, и вдруг терпеть не стало мочи, я с криком вырвался, бежал. Она во след: «О, недостойный, ты возмутил мой век спокойный, невинной девы ясные дни! Добился ты любви Наины, и презираешь, вот мужчины, изменой дышат все они! Увы, сама себя вини, он обольстил меня несчастный, я отдалась любови страстной! Изменник, изверг, о, позор! Но трепещи, девичий вор!» Так мы расстались. С этих пор живу в моем уединении с разочарованной душой, и в мире старца утешение, природа, мудрость и покой. Уже зовет меня могила, но чувства прежние свои еще старушка не забыла, и пламя познанной любви с досады в злобу превратила. Душою черной зло любя, колдунья старая, конечно, возненавидит и тебя, но горе на земле не вечно. Наш Витязь с жадностью внимал рассказы старца. Ясные очи дремоты легкой не смыкал, и тихого полета ночи в глубокой думе не слыхал. Но день блистает лучезарный, со вздохом Витязь благодарный объемлет старца-колдуна. Душа надеждою полна, выходит вон. Ногами стиснул Руслан заржавшего коня, в седле отправился, присвистнул. «Отец мой, не оставь меня!» И скачет по пустому лугу. Седой мудрец молодому другу кричит во след: «Счастливый путь! Прости и люби свою супругу! Советов старца не забудь!» К
Конец песни первой из поэмы «Руслан и Людмила». Звукозапись сделана Foreign Girl. West Country, Великобритания.